О, грохот. Снег чистят. Где-то рядом. То ли на улице, то ли вот в переулке. А у нас во дворе с крыш чистили вот с некоторых, да, с некоторых, а на проездах еще нет. И такая метель. Прямо метет, метет. Даже не хочется выходить в такую метель. Я прям где-то там работает, там где он там работает, прям за домом. С утра при закрытых окнах прям слышно такой грохотище. Нет, не видно. Вот тут виден переулок, такое ощущение, что все-таки переулок чистит. Когда выползет сюда, то видно будет. Но пока нет. Телефон из рук вырывает. Ему далеко лететь, если что. Прямо рвет из рук, нет. Опасно. Ну вот это да. Едва успела закрыть окно. Кошмар. Еще раз думала идти на улицу, там буран. И аж ничего не видно. Белое, как рванул ветер. Дома даже не видны. С крыш снег как полетел. Это я окно закрыла, через стекло снимаю. Вот такие у нас погоды сибирские. Такой шквалистый ветер. Пойду архив разбирать. Так, это я уже себе ведь на весну приготовила красивые кроссовки. Между прочим, классные кроссовки. Между прочим, очень классные кроссовки. Вот. Так, я хотела разобрать тут несколько. Это я за архив опять делась. Так, это Владькина книга. Книга Владькина. А то он ее должен забрать, поэтому я должна в стороночку ее положить. А книжка «Библия велосипедиста». Вот так. Ни много ни мало. Вот он почти так за рулем и сидит. Но это не он, конечно. Это фото с какого-то велосипедиста. Но это вот у него шоссейник. Вот он спортом таким занимается. Так. А это книжка Блендер. Вот тут я хотела показать кое-что. Так. Кое-что хотела показать. Где-то поудобнее мне сесть. Вот так, наверное, лучше всего. Когда он стал заниматься, прежде чем занялся он всерьез программированием, он много работал в Блендере. И вот французский автор написал, который разрабатывал, те, кто разрабатывали эту
программу, они написали об этой программе книгу. И одна из работ, которую они здесь приводят в качестве примера, как таких положительного примера, как работают люди в блендере и насколько это качественно и прочее, это вот работа Владькина. Так вот эта работа. Так, почему у меня все не в фокусе? Многие вообще, глядя на нее, считали, что это просто фотография. Пустые стеклянные банки на подоконнике. Но на самом деле это сделано в блендере. Ну и здесь вот работы других исполнителей. Работ не так уж много, но вот я говорю, в основном, конечно, это архитектурные. Но сколько он потом сделал в архитектурных, вот то, что мы разрабатывали с ним вместе, проекты. Я как архитектор, и он в блендере разрабатывал. Это отдельно я покажу, когда разберу архив со всеми этими работами. Но вот это вот работа. Я не понимаю, почему он не в фокусе, наверное. Потому что я со вспышкой. У меня тут в комнате лампа перегорела. Вот. В общем, это его работа вот в этой книжке французского автора. Так. Это тоже он заберет. И вот альбом. Это альбом с его поездки в Америку. Здесь все фотографии. Так. И вот альбом, который Влад привез из Америки с фотографиями друзей американских, со всеми, с кем он жил. Значит, жил он в городе Петербург, штат Вирджиния. Это была программа такая, программа по обмену детей, что ли. Американцы присылали своих детей. Это в 90-е годы, он в 96-м году ездил. Американцы присылали своих детей сюда в семьи, заранее определенные семьи, в которых они жили в течение месяца. Там целые программы составляли для них с ознакомлением быта и прочего российских семей. А российские дети ездили вот в Америку. Влад попал по такой программе, ему было тогда в 96-м году 13 лет. Вот он здесь, вот он здесь, вот он. Это Владюшка. Так, и здесь он стоит в синеньком тоже. И здесь много таких фотографий, чем они занимались там. И этот теннис настольные, какие-то клубные интересы. И Владьку, кстати, там очень любили, потому что для всех было так удивительно, он же Миллер, Владислав, и для всех был Миллер очень распространенная фамилия. Вот он стоит в синем в Америке.
очень распространенная фамилия, и все, в общем-то, над этим балдели, что вот еще один Миллер приехал к ним из России. Вот он жил в семье, вот он посередке стоит. Худющий он тогда был, он тогда рос прямо такими семимильными шагами и вытягивался вверх и не успевал набрать вес. Сейчас он, конечно, совсем другой стал, ну, естественно, уже столько лет прошло. Вот. Фотографии моря. Вот, а жил он в семье, вот он стоит на первом плане, в бейсболке. Кстати, тут они где-то на ферме коров смотрят. Вот. И жил он в семье пастора. Джон был пастором, а жена его, Кэтрин, секретарем. Ну, это как бы у нас это как секретарь в больнице, огромный центр больничный, медицинский, как правильно сказать, в штате. Вот она там работала секретарем. Вот они, он и еще двое ребят жили в их доме. Вон он стоит рукой, глаза закрыл солнце. А другие ребята жили в других семьях. Вот наши из Стрижевого, нет, там что-то они все по-разному были. Кто-то из Томска, кто-то из Стрижевого. Там их как-то там сортировали. Вот в этом городе, в Петербурге, другие вообще в других штатах были и отвозили в другие штаты и в другие города. Вот, это была очень интересная программа, потому что он приехал, конечно, под огромным впечатлением. По-моему, самое первое для него было, вот он прыгает в воду, как в фильме «Один дома». Интересно, только трусы слезут с него или нет? Наверное, нет. Да, и вот он здесь. Бассейн. Их возили на Атлантический океан. Петербург, город в Вирджинии. Там много таких. Петербург. В других штатах есть Петербурги. Но вот этот штат Вирджиния, он ближе к восточному побережью, то есть вот возле Атлантического океана, не совсем прям возле, но недалеко. И вот на таких самолетиках их тоже катали, можно сказать. То есть они летали на таких вот маленьких самолетиках. Вот. За годы, конечно, альбом сильно потрепался. Ну вот, возле самолетика они. Здесь опять где-то что-то делают. В общем, они по весь день, у них программы были настолько насыщенные, что у них не было ни минуты отдыха. Они все время, ну, весь отдых был вот составлен из этих программ. Их то возили на какие-то водопады, то на самолетиках, то возили на пожарных машинах, показывая, как это все работает. Очень программа была очень насыщенная. И он, конечно, когда приехал домой, это месяца 2-3, я что-то готовила на кухне, он непрерывно рассказывал и рассказывал, настолько вот этот месяц поездки там был настолько насыщен, настолько впечатлений у него было много, что он просто не останавливаясь. И больше всего его, конечно, поражало, когда он садился на кухне и рассказывал, пока я там что-то готовлю, что «Мама, боже мой, как мне тебя жалко. У нас нет, говорит, никаких...» Это 90-е годы были, в магазинах, в принципе, все, с продуктами все нормально было, но у нас никогда не было развито, и сейчас не очень-то,
как вот качественные продукты, но разделанные так, что их на полуфабрикаты. Вот это у нас до сих пор не развито. Если и есть, то это такое некачественное, что я лучше возьму кусок мяса на рынке и прокручу его сама на мясорубке, чем буду покупать фарш, в котором неизвестно, что находится. Там же все это очень качественно. В общем, все от уборки домашней до привоза продуктов и готовки у них занимает очень мало времени, как он рассказывал. Потому что все автоматизировано, все. В принципе, сейчас у нас тоже все это, но 90-е годы, например, посудомоечных машин практически у нас еще не было, только начиналось что-то в этом плане. Сейчас уже это городок. Ой, боже, как же он? Диснейленд, но не Диснейленд, а у них там в каждом штате есть подобные детские городки, где они там могут на всех этих страшных каруселях и горках американских кататься. Вот там они, собственно, тоже были, и там они тоже получили море удовольствия и адреналина. Вот. В общем, месяц был, конечно, очень насыщенный, и впечатлений было очень много у ребят. Потом Владька же еще и очень хорошо знал английский уже тогда. Сейчас слов вообще нет. Сейчас он и технический, и переводами занимается, когда это, сейчас в меньшей степени, но когда еще с работой фактически было, когда у нас салон был и работа была в основном это в салоне, кстати, Джон и Кэтрин, это его как они говорили, папа и мама вторые. Очень доброжелательные, мы с ними разговаривали по телефону, они звонили, рассказывали, как Влад себя ведет. Я английский из школы только то, что там что-то помнила и все. Мне сложнее было. Мир вообще, в смысле, муж он вообще ни бельмеса не понимал в английском, он в школе учил немецкий, но и немецкий тоже не знал. Так, это уже стрижевой. Это мы уже вернули, это мы уже смотрим совершенно другие фотографии. Это наша собачка, очень плохой, некачественный снимок. Это Гекла наша, волкодав. Может быть, ее тут и плохо видно. Вот. Вон она сидит в кресле. Это у нее в кресле было любимое. Это еще квартира в Стрижевом, не та, которую мы потом сделали. Это мы на лыжах ходили. Очень плохие фотографии, поэтому я даже не знаю, что тут у меня получится. Это моя сестра Инна. Это Владька. В общем, тут фотографии вряд ли я буду показывать, потому что они очень некачественные. Вот такая была у него поездка интересная. Кстати, здесь не все фотографии. Еще были, это где-то надо смотреть в других местах, фотографии с Атлантического океана, как они туда ехали, как они там в Волгах купались, хотя им не давали, не разрешали, потому что опасно было. И вода холодная, хотя и ездил он в Штаты в июле месяце. Вот такая вот интересная у него была поездка. Английский он там еще лучше стал говорить. Практически все, и Кэтрин, и Джон говорили нам, что Влад говорит без акцента практически на английском.
поражались его знанием английского языка. В общем, Владюшка у нас, конечно, парень необычный. Мама постаралась, да. Ну ладно, вот. Пойду еще на балкон схожу. На улице опять метель метет. Прогулка на балконе. Небо черное. Ни черта там снег не убирали. Что за машины грохотали, не знаю. Где-нибудь, наверное, на Ленина за углом. Почему так звучало, как будто вот... Вот так. И снег опять нападал, и никогда он не растает. И детвора гуляет. Шестое марта. Снега кругом навалом. Вот. Это зима сибирская. Сибирская зима. До мая будет все то снова нападает, то чуть-чуть растает. Иногда еще и в мае. Черти что. И, наверное, никогда я к этому не привыкну. А потом жаркое лето, комары, мошки, кто-то приехал. А у нас еще и парикмахерская возле подъезда. Мужская. С национальным уклоном. И вот ждем весну. Нет, конечно, май красивый месяц. Май это просто красота. Июнь, июль, август, но единственное, что в июле может быть, бывает очень жарко, 30 с лишним градусов перенести. В Сибири, кстати, очень тяжело, тяжелее, чем на юге. В Кишиневе 40 градусов нормально было. А здесь очень влажный воздух и 35 градусов, такой ужас. Любимая моя деревяшка, которую никто никогда не уберет, не снесет, не разложит. Уже 10 лет она так стоит. Ужас. Ну ладно. Подождем, когда все растает. Ну, бабулька ходит.
Вчера я тоже гулял, но вот по этим, это ужас один. По колея кругом, завалы снега. Все, я не ною, я не ною. Классная весна. Вам не нравится? А я в восторге. Пока!